Друзья, вот такое у нас утро. Ветреное, огненное. Это просто тайфун хорошего настроения. За это спасибо Анастасии Рудомаха, артистке проекта «Сказки ветра». Пройдем в студию, пройдем на диван. Полина, представь нам второго гостя. Анастасия, очень круто, просто невероятно завораживает. Спасибо большое. Друзья, сегодня у нас в гостях Яков Лисичкин. Это руководитель проекта «Сказки ветра», человек, который помог воплотить вот это зрелище в жизнь. Правильно я понимаю? Совершенно верно. Совершенно верно. Как вам вообще Ну, эта всех идея интересует, пришла? откуда эта идея. Как пришла к вам эта идея? Это, к сожалению, не моя личная идея, я ее подсмотрел. Хорошо, что честно. Ну а что, так все делается. Да, я ее подсмотрел, и она меня заворожила. Ну, как сказать, я стал ей болен, назовем Даже даже так. Да. Я не мог спать ночами. Я просыпался и все думал, как это происходит, как это делается. Ну, действительно, то есть этой же тканью, этим ветром это нельзя управлять. То есть это каждый раз это новая какая-то импровизация, верно? Это не какой-то заученный танец. Да, здесь, вот, допустим, для Насти это сложность в том, что, ну, скажем так, калинку-малинку, да, можно выучить. То есть ты знаешь счет и знаешь, куда вставать, куда идти. А для Насти это каждый раз это как первый раз. Ткань ведет себя абсолютно по-новому, по-другому. Бывают моменты, когда ткань не хочет работать. Вот так вот. И Ну, что а тогда? Нужно иногда выходные. Давайте выходные. В отпуск отправляете Как ткань. вы ее стимулируете На на то, чтобы Черное море. взбодрить? Ну, все любят, что все любят? Вот что вы любите? Вы любите, когда вас хвалят? Ну да, Ну какие-то когда поощрения, хорошие, да, ну, да. вы любите, когда вам деньги платят больше, да? Премии. Здесь-то вы нас подловили. А ткань любит, когда с ней разговаривают, хвалят ее, что молодец, давай сейчас поработаем. У вас там медики сейчас не зайдут, завернут. Нет, слушайте, а давайте-ка позовем ткань сюда и поговорим с ней. Действительно, почему У мы нас- всех участников проекта позвали на диван? Дима Крамарь, пожалуйста, хватит там стоять, Да. подглядывать. Принеси нам. Я так понимаю, что без вот этой красавицы мы бы не получили того, что мы Да, увидели. давайте мы вот Оно сюда, как да. облако. Ой, прекрасно, какая она классная, классная. А никто не хотел ее на свадебное платье потом. Нет, никто ее не хотел. Скажите, на свадьбе платье. эта ткань, она во всех номерах? Нет, или сколько было есть, на самом деле, я скажу, сколько было закуплено ткани. Ткани было закуплено, сумма можно же говорить, да? Примерно где-то на 75 тысяч рублей. Да, вы что? Да. Ребята, 75 штук это ну, как только свадебное ткань. платье. Ну да, хорошее свадебное платье. Из данной... Или машина Крамаря. Ну ладно, пожалуйста, продолжайте. Меняю. Вот. И из этой громады ткани, да, то есть получилось где-то, наверное, процентов 15 сработало. Но остальное пошло на шторы, на тюль там, и так далее, раздали знакомым. Вот. Нет, за бесплатно. И есть моменты, когда нужна белая ткань, есть, скажем, такой цвет баклажан, да, есть красная ткань. То есть у вас несколько номеров, это не один номер, да? На данный момент, ну я скажу так, номера 2,5. 2,5. Да. Сейчас мы работаем над тем номером, когда вентиляторов не будет вообще. А будут просто люди немножечко дуть снизу вверх? Хорошая мысль. Нет, Хорошая. ну, веер можно еще взять. Да, можно веер, а можно еще что-нибудь придумать. Вот. Но мы отказываемся сейчас от вентилятора. Настя, ну а каково вам работать вот с таким партнером, Давай так, непредсказуемым? скажем, как тебе эта ткань как партнер? Капризная? Нет, Нет? она живая, ты чувствуешь ее, работаешь с ней, ну, вот как с живым человеком. И когда погружаешься в эту атмосферу, у тебя какое-то определенное чувство, ну, не знаю, я, наверное, не опишу его, Это но я волшебство, себе, да? чувствую комфортно, чувствую самой собой и живу в этом номере, в этом... Это чувствуется, время, Настя, на да. самом деле, это чувствуется. Спасибо вам большое, что пришли к нам в студию, спасибо, что украсили наше хорошее утро. Друзья, сегодня у нас в гостях был проект Сказки ветра. «Сказки ветра», да, это и другие интервью вы всегда можете посмотреть на сайте kubань24.tv. Друзья, а далее факты, спорт, факты. Возвращаемся в студию. Хорошего утра.